Добро пожаловать на канал Лекарь Травинка. Сегодня поговорим о том, что нас больше всего тревожит в это холодное время. И это насморк, сопли и ринит. Насморк – это самое распространенное заболевание, и мы страдаем от него обычно несколько раз в год. На средства от насморка мы тратим очень приличные суммы. Заложенный нос, сопли – это неприятно. А самое главное, если их никак не лечить, то обычный насморк может перейти в фларингит, фарингит и даже гайморит, которые гораздо тяжелее поддаются лечению. Я расскажу вам, как обойтись без дорогостоящих препаратов и в то же время избежать осложнений. К счастью, существует очень простое и безопасное средство для лечения и профилактики насморка. И вы его хорошо знаете. Это обычный физраствор. Здесь он в пластиковых емкостях, бывает он также в стеклянных и в пакетах, которые крепятся к капельнице. Но в любом случае состав физраствора одинаковый. Это дистиллированная вода и соль, смешанные в определенных пропорциях. Конечно, можно и в домашних условиях физраствор приготовить. Для этого потребуется литр кипяченой воды и 1 чайная ложка соли. Но соль нужно очень хорошо растворить, потому что если останется в растворе хоть один кристаллик соли, и он попадет на слизистую, то это может вызвать серьезный ожог. К тому же вот такой вот раствор можно хранить только в течение 1 дня, то есть каждый день нужно делать свежий раствор. Поэтому гораздо удобнее и гораздо безопаснее воспользоваться вот таким вот аптечным. При первых же признаках насморка начинаем полоскать нос физраствором. Ни в коем случае не водой, потому что она вызывает отек и раздражение слизистых. А вот состав физраствора изотонический, он очень близок к составу нашей крови, поэтому не вызывает ни отеков, ни раздражения, ни других неприятных ощущений. Перед полосканием физраствор нужно подогреть до температуры нашего тела, то есть 36,6, 36,8. Можно его завернуть в полотенце и положить на батарею, либо можно его поставить в емкость с теплой водой. Теплый физраствор набрать в шприц или пипетку и залить в ноздрю. Чтобы жидкость сразу же не вылилась обратно, приподнять голову и склонить ее в другой бок. И тогда вся жидкость выйдет через вторую ноздрю, вынося вместе с собой и слизь, которая там накопилась и мешает нам дышать. После этого хорошо высморкаться и повторить то же самое со второй половиной носа. Промывание носовых пазух нужно делать регулярно 2-3 раза в день до тех пор, пока у вас есть насморк и заложенность носа. Но можно использовать физраствор и для профилактики в сезон простуд. Приходя с улицы, промывать нос и очищать слизистую от накопившихся на ней бактерий, микробов, вирусов. Такая простая профилактика убережет вас от насморка, соплей, ринита и еще более тяжелых простудных и вирусных заболеваний. Если информация была для вас полезна, не забывайте поддерживать мой канал лайками, комментариями, делитесь этим видео в социальных сетях.